18 января мы готовимся встретить наших детей, готовимся серьезно, потому что это действительно ответственно, и поэтому продуман и выполняется алгоритм действий для того, чтобы детям было здесь безопасно, комфортно и дети были здоровы. Для этого продуманы пошагово действия, каким образом дети будут заходить на территорию школы, как мы их встретим и как будет проходить учебный процесс. Вы уже обратили внимание, что на территорию школы заходят только после того, когда проверят температуру. Это первый шаг. Затем детей встречают учителя начальной школы, учителя закрепленных классов, тех классов, дети которых придут к нам на учебу. Это первые, пятые, девятые, 11 классы. Конечно, речь идет о маленьких детях. Это перваши, первые классы и учащиеся пятых классов. Этих детей будут встречать на улице. Для чего? Для того, чтобы дети могли соблюдать дистанцию при входе в школу. Для этого предусмотрены, вы видели, разметки. Дети уже знают, как себя вести, потому что есть опыт работы первой параллели. Мы уже знаем, как нужно действовать и какие меры предпринимать. Поэтому дети знают, что надо выстраиваться в колоночку и аккуратно заходить. Второй шаг, точнее, получается третий уже шаг, да? Учитель встречает второй шаг. Третий шаг. В фойе школы встречает врач и медсестра, и дежурный администратор. Ребенок заходит, его еще раз врач осматривает, записывает журнал. Ну, здесь, конечно, времени у нас очень мало, но врач контролирует, чтобы ребенок у нас прошел, значит, уже в учебные классы. Но для этого еще нужно обработать руки. Поэтому врач с помощью дезинфицирующего средства обрабатывает ручки детей, и только потом дежурный администратор направляет их в учебные кабинеты. Ребенок заходит в маске, вы знаете об этом, да? В учебный кабинет, когда ребенок зайдет, он должен поменять маску. Обязательно. Потому что пока он прошел по улице, вы знаете, у нас проблемы с воздухом, маска уже влажная, она уже не годится. И поэтому родители знают о том, что нужно с собой взять запасные 2 маски. Одна маска для учебного процесса. О том продолжительность уроков, наверное, я отдельно буду говорить, да, если вам это интересно. Уроки у нас по 20 минут, вы знаете. Значит, уроки предусмотрены 3-4 урока по 20 минут. Будут соблюдаться все необходимые требования. Продолжительность урока будет строго соблюдаться. Перемены по 20 минут для того, чтобы кабинеты могли успеть проветрить, провести влажную уборку. Для этого у нас предусмотрены сотрудники техперсонала. Они будут стоять наготове. Как только дети выходят в коридоре уже детьми будут заниматься дежурные учителя. Для того, чтобы социальная дистанция соблюдалась, дети есть дети, они должны быть чем-то заняты. Доброе утро всем бишкекчанам, доброе утро родителям, которые мечтают об этом дне, когда откроются школы. Мы провели заседание республиканского штаба, где нам разрешили открывать, то есть местная власть уже по всему Кыргызстану школы открыты. Да, в Чуйской области, в Волжской области, в Нарынской, Таласской дети уже проходят обучение. В Бишкеке ситуация была нестабильная, как вы все наблюдали в декабре, но вместе, я думаю, со всем народом, который следил за собой, носил маски, мы можем сказать, что сейчас ситуация стабилизировалась. Если посмотреть рост заболеваемости наших больных, то есть с января месяца он не поднялся, а где-то даже цифры такие обнадеживающие, оптимистичные, это 51, 48, 40, даже были дни, когда было 30 больных в день, что нас вдохновило на то, чтобы услышать очень много писем в соцсетях, звонков родителей, которые просят, требуют открыть школы. Поэтому это решение было нелегкое, это решение и ответственность ложится на всех родителей.
сказать, что государство, мэрия, правительство будут виноваты, это будет неправильно, потому что мы все с вами несем ответственность за свое здоровье. Мы должны детям объяснять, да, что нужно мыть руки, что нельзя кашлять друг другу в лицо. Поэтому мы очень надеемся на поддержку, потому что мы неоднократно встречались с родителями. Я вела личные приемы, выезжала на места, где просили родителей собираться. Поэтому родители говорят, мы возьмем ответственность, дайте нам работать, дайте возможность детям получить образование. Поэтому мы выбираем возможность, если мы совместно друг друга, извиняюсь, поддержим, и мы сможем этот процесс осуществить мягко. На сегодняшний день мы планируем, да, то есть сейчас идет процесс, вы знаете, в каждой школе учителя проходят медосмотр. Плановый, большой, глубокий, расширенный медосмотр был в сентябре. Сейчас по показаниям мы смотрим наших учителей. Если есть температура, если есть признаки, что это COVID, конечно, мы отправляем на ПЦР. Пока на сегодняшний день ситуация такая, что мы можем себе позволить открыть школы. Как вы знаете, что это 97 школ, это у нас будет поэтапное открытие, да? Ученики у нас, получается, 1, 5, 9, 11 классы. Это примерно 56 тысяч учеников выйдут со следующей недели на учебу. И примерно 6 тысяч учителей, которые будут обучать. Те родители и те дети, которые не хотят приходить в школу, им будет предоставлена возможность онлайн-обучения. То есть мы максимально постараемся этот процесс сделать такой же, как был онлайн. То есть это будут камеры, телефоны настроены, одновременно будет класс проходить в обычном режиме. И те, кто не может себе позволить по признакам, да, здоровья, кто-то слишком далеко живет, есть такие просьбы от родителей, что дайте нам часть остаться дома. Поэтому мы тоже пошли навстречу. Это, конечно, непростая нагрузка на преподавателей, но опять проведены работы с директорами школ, с преподавателями, что это вот единственный выход, который мы себе сейчас на сегодняшний день можем позволить. А можно сопутствующий вопрос сразу? Если кто-то будет оставаться дома из детей, от родителей какой-то документ нужен или письмо, уведомление в школу? Вы знаете, с родителями работа проводится, то есть у нас, получается, есть классная работа, классное, да, занятие, где директор школы уже дала задание руководителям классов, они сами знают, там у них же WhatsApp-чаты с родителями, и там уже родители отписывают, что мой ребенок не будет ходить в школу, мой ребенок будет проходить онлайн образование, поэтому здесь мы открыты к этому процессу. Еще раз говорим, конечно, дети потеряли качество, да, образования, вы сами понимаете, в онлайн-режиме не просто преподавать. Скажите, пожалуйста, традиционная форма обучения вот начинается зимой, все мы понимаем, и вопрос с отоплением, да, стоит тоже очень остро. Скажите, пожалуйста, все ли школы, которые открываются, готовы? Да, вот спасибо за этот вопрос. Мы тоже в соцсетях была такая полемика, что власти не открываются, потому что экономят на отоплении. Это неправда. Отопительный сезон у нас начался еще в ноябре месяце, когда первые холода были. Мы все время надеялись, что вот-вот откроем школы, поэтому наши школы были готовы изначально. Я неоднократно проезжала, проверяла школы и вокруг Бишкека, внутри Бишкека. Температура приемлемая, чтобы в каких-то школах очень тепло, да, есть школы, которые старые, к сожалению, там нет такой изоляции, чтобы было жарко, но везде тепло. Конечно же, мы не сможем застраховаться и сказать, что не будет проблем с отоплением. Сами знаете, нагрузка большая на город идет. Вся система нашего города, она старая. И, конечно, периодически где-то возникают проблемы с канализацией, да, с нашими трубами, прорыв труб идет, теплосетей. Но мы тут же, когда у нас там есть 2-3 садика, которые в ремонте, то есть мы их ремонтируем. Те садики, которые не успели отремонтировать, потому что есть, с 1932 года садики, которые физически не успеем привести в порядок, у нас, таких, наверное, 1%. А так наши школы и садики готовы к приему. Те спецсадики, которые мы открыли в декабре по большой просьбе, у нас, знаете, да, специализированное учреждение и 35 классов, у нас там хорошо все, потому что мы тоже, наши врачи выезжают, проверяют, то есть роста заболеваемости не было. Также обсуждали и встречались с коллегами с частных школ, которые открыты, с частных садиков. Там тоже, то есть мы перенимаем опыт, который уже есть в Бишкеке и в регионах, и используем опыт других стран, и по этой же, скажем, системе открываемся в городе. Должны ли дети принести справки о том, что они не болеют, те, которые будут ходить в школу?
Вы знаете, мы к этому вопросу тоже очень лояльно относимся. Мы очень надеемся, что родители ответственно отнесутся. Но вы понимаете, что если ребенок придет с температурой, с соплями, будет кашлять, и наши медсестры уже в начале приема поймут, что ребенок болеет, мы будем родителей просить такого ребенка забрать. Но это неправильно, чтобы даже когда не было ковида, да, это неправильно, чтобы гриппом другие дети заражались, и наши преподаватели находились тоже вот в этой зоне риска заражаемости. Как часто городские власти будут проверять именно образовательные учреждения на предмет соблюдения санитарных норм? Ну, я не могу сказать, что каждый день, но каждый день я лично буду получать, у нас будет дневник здоровья, то есть это каждый преподаватель, руководитель класса ведет дневник здоровья, и где он говорит, там, сегодня посещаемость такая-то, столько-то учеников заболело. Как только учитель говорит, что у меня ребенок заболел COVID или есть подозрение на COVID, этот класс будет закрываться на карантин, то есть только этот класс. Потом вся группа, цепочка, если будет выясняться, что во втором там, или третьем классе кто-то заболел, ну иногда будет, я надеюсь, что не будет такой ситуации, но по схеме мы будем закрывать тогда эту параллель. А как это делать в других странах? То есть полностью выключать школы мы не планируем. Какие-то уроки будут отменены, допустим, рисование, труды, физкультура, только основные предметы будут Нет, преподаваться? вы знаете, вот те классы, которые у нас сейчас есть, которые выходят, они будут в полном объеме. Мы вообще хотим дать максимально знания, которые ребята потеряли. И если у нас все будет хорошо с эпидситуацией, мы не будем каждый день отслеживать, поэтому у нас сегодня присутствуют врачи, если вы заходите из санэкотехинспекции, санэпидемстанции, то есть у нас есть специалисты, которые могут вам поподробнее ответить, как вообще по алгоритму у нас запланирована работа. Мы будем отслеживать, потому что это огромная ответственность, каждый директор школы несет персональную ответственность, каждый классный руководитель несет персональную ответственность за дневник здоровья. Как только, еще раз говорю, в крайнем случае обнаружится вот такая ситуация, что заболели дети, пусть если даже будет это грипп, и детям начнут болеть, то мы этот класс будем просить выходить на карантин. И тогда этот преподаватель будет продолжать онлайн-образование для всего класса. На глазах. Параллельно камера стоять, учитель будет вещать и Вопрос, кстати, можно я хотела бы сказать, для всех значит, школ, мы не заставляем одевать форму. Если у вас директор школы просит одеть форму, пожалуйста, звоните, мэрия, соцсети. Ни один директор школы мы не уполномочили заставлять ребенка одевать форму. То есть в вашей обычной одежде ребенок приходит, есть родители, к сожалению, у кого тяжелая жизненная ситуация, он даже зимнюю одежду не может купить, и поэтому просят онлайн. Поэтому мы идем навстречу, и ни в коем случае, если вас кто-то из директоров школы вынуждает одевать форму, пожалуйста, обращайтесь. Мои соцсети 24 часа работают, я лично сама отвечаю на все комментарии. Это из-за пандемии, и мы не хотим нагрузку на бюджет семей не давать, да, потому что, как у нас был вопрос, кто-то в сентябре форму закупал, дети подросли, и эта форма может сейчас не подойти, плюс по сезонности, да, готовили летний вид одежды, сейчас уже зима, поэтому мы вот в этом плане официально заявляем, что все в свободном режиме, в свободном посещении, то есть не нужно одевать. По окончанию пандемии форму возвращаете? Дайте мы сперва ее закончим. Конечно, мы потом все, когда мы, дай бог, все вернемся в нормальное русло, будут обычные правила, да, будем также работать. У каждой школы есть своя система, да, там, свое отличие, свои знаки отличия. Это все будет. Просто дайте немножко нам сейчас выдохнуть, чтобы мы вот хорошо открылись. С вашей поддержкой очень надеемся, что нас родители примут. Родители разные есть, да. Мы их понимаем, тревоги, что вот если мы откроемся, дети заболеют. Еще раз говорю, для вас онлайн-образование разрешено по желанию. Также, наверное, я бы обратилась как бывший эколог к тому, что вот эти маски, конечно, это хорошо, но если со средствами проблема, сшейте многоразовые маски. Мы, как все с вами, стирали в детстве, помните, у нас воротники были в школах. Точно так же стираем вечером, ребенку передаем 3 маски. Это будут многоразовые маски, и меньше мусора будет в нашем Бишкеке. Айджана Абдукалыевна, еще вот вопрос. У меня сын пойдет в 1 класс 18-го. У нас классный руководитель, еще у нее 3 класс есть. То есть она будет учить сначала первую смену, первую группу 1 класс, потом 2 класс, проверять домашнее задание онлайн обучение 1 класса, и после обеда еще онлайн 3 класс. Какая-то доплата учителям за такую нагрузку будет? У них, получается, выходных не будет совсем. Я могу поподробнее сказать, что мы делаем так.
так, чтобы на учителя та же нагрузка оставалась, потому что по 20 минут будут занятия. То есть это не по 45, там 6 часов, а это те же часы будут разделены, получается, на 2. Поэтому, если считать по времени, то тот же объем времени будет учителям даваться преподавать. Поэтому та же оплата будет. Я не могу сказать, к сожалению, что мы можем там поднять оплату. То есть вот есть общий бюджет города, который планировался на оплату учителей. Вы сами знаете, 1,5 миллиарда сомов выпали в этом году, не добрала казна города. Поэтому говорить о каких-то больших там повышениях не придется. Этот год нужно просто выжить, как мы можем, с теми сервисами, с теми ресурсами, которые есть. Поэтому мы тоже стараемся, чтобы у учителей не была огромная нагрузка. Мы понимаем, это огромная ответственность открытия школ. Мы также рекомендуем нашим преподавателям, кто себя не очень хорошо чувствует, сейчас сказать, что я болею. А преподавателям, у кого сердечники или астматики, тоже написать заявление, что вот я не могу преподавать по такой-то теме. Мы тогда будем их на онлайн-режим переходить и пробовать, чтобы они онлайн преподавали и не работали вот в обычном режиме. А камеры, телефоны, штативы для того, чтобы они онлайн могли вещать, будет предоставлять, да, муниципалитет? Школа сама за свои средства должна обеспечить. Каждая школа ответственна за то, чтобы у нее все было. То есть для этого у нас есть директора школ, для этого есть целая огромная армия людей, кто в этой сфере знает, как лучше. Они уже почти год ведут онлайн образование, поэтому, конечно, будут сбои, конечно, проблемы с интернетом, они никуда не ушли, проблемы с электричеством, они тоже никуда не ушли. Но максимально с теми ресурсами, которые есть в нашей стране, мы пытаемся дать лучшие возможности нашим детям. Вы уже все алгоритмы прописали, да, и раздали в школы? Они уже изучают, да, уже? Прописаны, потому что мы должны были открыться еще в декабре, мы планировали. Поэтому алгоритмы есть, они даются через управление образования, проводится совещание с директорами школ неоднократные. Сегодня в 17 часов у нас тоже будет совещание с директорами школ, где мы будем опять обсуждать вот эти все пошаговые наши инструкции, и если есть где-то проблемы, будем максимально решать. Спасибо большое.